Поступил звонок от Костяна о том, что где-то на марса вот по этой улице, по которой я еду, хотят отнять транспортное средство польской регистрации. ГАИ Херсон, таможня уже здесь. Ну что я скажу, пристегнитесь, Дороти, Канзас сейчас будет позади. Привет. Привет. И какая ситуация, остановили, проверяет, говорит документы, давай передавай в руки. В руки ничего не передавать, а то, передавать что, а то, не буду, остановил за мной. Еще какого-то человека? Остановил чего? за мной, э, по телефону, по личному пробивает документы. Садись, едь. Что ну ты вот ждешь? говорит, связи нету. Что ты ждешь? Ничего никого не жди. Начал переписывать документы, он, ну, именно а номер. Э, а Сейчас я пойду, узнаю, что в таможенник. Добрый день. Добрый день. Журналист газеты «Дорожный контроль» Косынка Виталий Анатольевич. Можно у нас на работе? Да, конечно. Пожалуйста. Водитель, не передавайте в руки документы, пожалуйста. Это запрещено законом. А где это запрещено законом? Каким законом? Ну, это? в законе прописано, что документы можно предъявлять, а не, а не передавать в руки. Смотрите. Все, все, удачи. Под нормально. Все, все, удачи, пожалуйста. Ведите. Нет? Удостоверение упросили мою показать, я вам показываю. Я смотрю. Можно ваше посмотреть? Пожалуйста. Державная мытная служба Украины, Херсон милиция. А где фамилия, где кто? Пожалуйста. Так. Ага. Да. Все правильно. А у вас предписание есть на работу за Езер Херсонский? Конечно. Да? Конечно. Можно ознакомиться? Водитель свободен, Такой, пожалуйста. А? А ладно, так, э, чего? Он нарушил да, что-то? У нас кодекса Украины, статья 334, в часть он, 2. -я. он нарушил что-то? Мы hmm. осуществляем проверку законности нахождения управления транспортных Ну так он он когда пересек, я думаю, что все у него законно. Вы, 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 не, вы не слышите? Я слышу вы? вас, да. Законность э, нахождения на территории Украины транспортных средств, которые постоянно зарегистрированы за границей, а также законность управления такими транспортными средствами. Вы законно пер, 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 вы, находитесь? Конечно, законно. У вас все есть с собой? Есть. Не, само, я, я не, я, я Покажите не, на расстоянии, можете в руки не передавать. Пожалуйста, пусть покажут. Мне никаких я не понял, вы читали все Я не дочитал, вы закрыли его и все. Я не дочитал, я же вы предоставили мне первую Вы страницу договора и начали переписывать, что это на свой счет. Нет, переписывать ничего не Я надо. Ничего Покажи не инспектору, проблемки. Почему он придерживается нормально? Сдать собирать. Все теперь надо объяснить ему, где он въезжал. Это прописано в законе, что надо объяснение от него брать. Он, э, ну, согласно 63-й со, статье согласно, он... 63-й... Э, Пожалуйста, пош... пусть напишут мне в объяснении. По 63-й. Что... Он устно 63-й заявляет, отжимает право. Устно Но по 63-й. Пусть не напишет, что он... Ну, я представителем его являюсь сейчас, э, согласно административного кодекса 268-й статьи. Э, ну, он по 63-й ссылается, не хочет никак давать никаких показаний против себя и этого против своих. он ничего не я говорил. Я отвечаю сейчас за него. Хорошо, пусть тогда едет. Да. Пусть да. Все, все, до свидания. все, до свидания. Все счастливо. Давай, пока, пока. Можно посмотреть предписание на работу с Что? Айдисоном? Чтобы статью из выпуска нормально. Что? Да, шли-то предписание посмотрим на работу с японским Снимаешь или я поснимаю? План затвердження так, затверджено головою комісії проведення організації Херсонської митної Еременко, дав у нас підписав. погоджено начальнику ДАІ е, Карпенко. Єремінка з Карпенком вот, підписали план затвердження, а числа у нас 07.00... 07-05. А коли у нас все заканчивається? На... Буду... План, план затвердження на проведення оперативних заходів ос... особовим складом СБК та МП... ПМП Херсонської митної у УМВС України в Херсонській області з на період 07 травня по 30 червня 13-го року. Так, так, так. Ну і тут уже смотри, по смотрите. Може, тому просто є посмотри там. Мета виявлення фактів. Будь, завдання. Були. Ага, завдання, перевірка транспортних засобів, що зареєстровано постійно у відповідних реєстраційних органах іноземної держави та перебувають під митним контролем, переміщують вантаж, який знаходиться під митним контролем або вантажних митних відношення. Склад склад, сили засобівської митної. Вот моя фамилия, я здесь есть, записываю. Да, еще есть другие инспектора, которые работают по городу да, сегодня, никто, да? Да, удостоверение. Не только по городу. Да, удостоверение проверил. Херсон, Херсон это область. Ага, отлично. Все? Нет, да. да. а можно, еще не все, а можно э, вам написать например, на запрос, чтобы вы нам выставили копию этого задания? Это же публичная информация. А нам предоставите возможность, да? Пишите, я же... А вам... сейчас вы нам как бы э, э, должностное я... лицо не можете, да, копию нет. предоставить? Смотрите, так мы не гаишникам, а к вам хотим информационный запрос направить в порядке. А куда нам на, на, на кой адрес? Какой О, морг? 13. А сейчас вы сможете принять, если мы сейчас вам напишем? Сейчас да. мы напишем сейчас на смешно. службе. Нет, так мы от вас не отвлекаем, мы вам вручим, а вы уже зарегистрируетесь в канцелярию. Я не имею права получать информацию для этого канцелярия, который получает. Это? Вы же помогаете гражданам? Вы же контролирующий орган, Конечно. ну, чтобы получать информацию. Лидер Ну Да, я так мы поработаем тогда с Петрами? Да, наверное, если у меня разговор крест. Поэтому? Нет. Мы напишем тогда. Да. Это написано, на что? На Там же написано, что вместе с Амисом Зари? Да. да. Подписано таким-то, таким-то. Ну, сейчас написать. Да сейчас я уберу, чтобы машина не мешала.